Витя! Господи, кровь. Тихо, тихо, это не... Тихо, это свеклу старую раскопал он. Это свекла? Сейчас найди вам. Пап, а если крота не найду, может, съездим на птичий рынок, купим хомячка? Я хомячка тут дорублю на части. Надо, наверное, интернет дома отключать как-то. Так, мотиватор, ты давай это все прекращай, а то я тебя лопатой сама зарублю сейчас. Ладно. Витя, Вить. В общем, это плохая игра, Вить. Не надо это самое. Вот так ты крота убьешь сейчас, да? А жена его начнет плакать. Вот. А кротиные слезы, они плохо влияют на вишневые корни. Ну, ладно. Тогда не женатого крота убьем. Витя, стоп! Все, ну нет никаких кротов, я просто придумал, чтобы ты что-то хоть сделал.